giving us opportunity to make a presentation. It's the data, the results of joint Belarusian-Lithuanian project, which was focused on pharmacogenetics of bisphosphonate therapy in postmenopausal women. And pharmacogenetics is the study of the effect of drug in relation to a single or defined set of genes. And the goal is to optimize drug therapy and ensure maximum efficacy of minimal side effects. And pharmacogenetic studies are usually based on genotyping or genetic testing. It's the process of determining differences in the genetic profile of an individual by examining the individual's DNA sequence. And so if we look at this DNA wild-type DNA sequence, it's usual for most people on the Earth, and there are, sometimes we can find something like variation. For example, here it's nucleotide A is changed to nucleotide G, and this one single nucleotide variation usually leads to different changes, and as a result, it can be, for example, changes in individual resistance to some drugs. And based on pharmacogenetics, we can divide all patients to, for example, wild-type patients. These the patients genetically predisposed to respond well, and patients with gene variations, they are likely to experience adverse events or lack of efficacy. Usually, for these patients, you need to modify a dose to increase it or to decrease, or maybe we should use another approach for therapy. And if we look at pharmacogenetics of osteoporosis, genetic markers could allow identification of those more likely to fracture, respond to a specific treatment, and suffer side effects from a specific treatment. And this allows us to identify and develop treatments that are effective for particular groups of patients, and ultimately precision medicine will ensure that the right patient gets the right treatment at the right time. And there are several approved medications available for osteoporosis, and one of them is the use of bisphosphonates. And usually up to 53% of patients with osteoporosis exhibit poor response to bisphosphonate treatment. And so the purpose of this research was to analyze the influence of sclerostin, parathyroid hormone, fibroblast growth factor 2, farnesyl diphosphate synthase, and geranyl diphosphate synthase, and low density lipoprotein receptor related protein 5, gene variations on the response to treatment with bisphosphonates. So population group included white Caucasian women from Belarus and from Lithuania with postmenopausal osteoporosis who used aminobisphosphonates at least for 12 months. And exclusion criteria were persistence of bisphosphonate adherence less than 80%, presence of metabolic bone diseases, diseases deemed to affect bone metabolism, malignant tumors, and also use of any medications likely to influence bone mineral density. In total, 357 postmenopausal women were screened. Of them, 156 were excluded as the change of lumbar spine BMD did not exceed the least significant change, and the adherence was less than 80%. And 201 subjects were included in the study. So the response to bisphosphonate therapy was evaluated according to the BMD trend in lumbar spine region, an increase in LSBMD that exceeded the least significant change, which was determined as 3.1.
it was considered that as acceptable response to therapy, while decrease in BMD was considered as treatment inefficiency. And these are the genetic markers which we used in our study. So all these single nucleotide variations were selected from genes involved in the regulation of bone remodeling processes. And we supposed that these markers could be effective markers of bisphosphonate therapy, increasing BMD and reducing bone fracture risk in patients with postmenopausal osteoporosis. Sclerostin gene and LRP5 gene, they are modulators of the WNT system signaling pathway, which is believed to play an important role in bone formation. Usually sclerostin inhibits osteoblast activity by binding to the LRP5 or LRP6 receptors. And FDPS and GGPS genes, they are important regulators of intracellular mevalonate pathway, and they are usually inhibited by bisphosphonates. And PTH, parathyroid hormone, and FGF2 genes were included to the study because of their important role in bone remodeling. So we analyzed these six markers. And in total, by the analysis, we revealed 122 responders and 79 non-responders. There was no dependence between responders and non-responders on type of bisphosphonate, aminobisphosphonate used. So there was no difference for alendronate, risendronate, ibendronate, and zearendronate frequency. And if we look at clinical characteristics of the subjects, we didn't find any difference between groups in age, in bone mass index, in weight, in height. And if we look at baseline lumbar spine BMD level, it was also not statistically significantly different between both groups, responders and non-responders. And after treatment, 12 month, at least 12 months after treatment, we found a statistically significant increase in BMD level in responders compared to non-responders. And so first we analyzed single gene association with response to bisphosphonate therapy. And if you look, we found a statistically significant association of PTH gene for the bearers of CC genotype. This genotype was overrepresented in responders, so we suppose that this gene has this gene variant has association with a positive response to bisphosphonate therapy. And if you look at the FTPS gene for the bearers of GG homozygous genotype, the risk of negative response to bisphosphonates was very seriously increased. Coefficients OR, odds ratio, was 29. And for GGPS genes, we also observed such situation for TT genotype. We used a dominant model of inheritance because there was a very low frequency of minor alleles, so we have combined this. And we found that for the bearers of TT genotype together with heterozygous genotype, these genotypes are overrepresented in non-responders compared to responders. For bearers of SOST gene variant, we found only for heterozygous genotype dependence, but it was not significant after Bonferroni correction. And so next we performed multiple gene association. This analysis allows us to analyze different variants of different genes together, and it will allow us to receive more significant data.
when all this allele combination combined. So this slide presents a comparison of frequencies of automated allele combinations constructed from four genes, which were significant in single gene analysis. And we found that, for an example, for wild type allele combination, which is here TTTC, its frequency in responders and non-responders is also almost the same. But when we analyze the frequency of allele combination CCTC, which is consisted of all four favorable alleles, so it is significantly overrepresented in responders compared to non-responders. And also when we summarize it and compare with wild type genotype, it significantly decreases the risk of negative response to bisphosphonate. And when we look to TTGC allele combination, which was constructed from three negative and one positive alleles, it was significantly overrepresented in non-responders and compared to wild type genotype, it significantly increased the risk of negative response to bisphosphonate therapy. We also analyzed the same. We also performed the same analysis for two genes, FTPS and GGPS genes, and we also revealed statistically significant difference for GT allele combination, which was constructed from unfavorable alleles. It was statistically significantly increasing the risk of negative response compared to wild type genotype. So, in conclusion, we reported for the first time the importance of these identified allele combinations for evaluation of individual resistance or sensitivity to bisphosphonate treatment. And so, taking into consideration that genetic factors may explain up to 95% of difference in response to anti-osteoporotic agents, these findings highlight the importance of used genetic approach. And this data was recently published in PLOS ONE journal. And for further work, we have now developed an NGS panel, which consists of these 29 genes. And this panel has a very good coverage of 98%. And so we will perform NGS analysis, next generation sequencing analysis of Belarusian patients using this panel for protein coding consequences of these 29 genes. So, and we are ready maybe for cooperation with others to share this data. Thank you for your attention. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Мое сообщение – это продолжение той работы, которую мы делали вместе вот, с литовскими коллегами, с нашим институтом генетики. И я постараюсь быть более краткой, все-таки уже поздно, чтобы доложить еще один вариант нашей работы, которая шла совместно в рамках того же проекта. Итак,
Хочу поблагодарить Владислава Владимировича от имени нашей ассоциации за приглашение участвовать в таком замечательном мероприятии. Наверное, поздравлять мы будем завтра, поэтому очень благодарна, что вы встретились в моей жизни. Это уже много лет, и мы как бы работаем вместе. И вот эти наши достижения, они как бы перекликаются с вашими достижениями. У нас есть совместная работа. Ну, тем не менее, мы сегодня будем говорить о Денисумабе, поэтому, конечно, открытие вот этой сигнальной системы Ранбаксдопротегерин позволил создать новый препарат для лечения остеопороза, который тоже является антирезорбентом, и его создание, конечно, было очень-очень знаковым происшествием во всем мире для тех, кто занимается лечением остеопороза и действительно хочет помочь своим пациентам. Я не буду долго останавливаться о механизмах действия, вы их все хорошо знаете, о том, что это антирезорбент, который влияет на дифференцировку и созревание узкого класта. Поэтому по механизму действия практически не отличается от бисфосфонатов, но есть очень много преимуществ, и, может быть, о каких-то мы немножко и поговорим. Это полностью человеческое антитело к лиганду рецептора активатора ядерного фактора КПВИ. Препарат обладает высоким родством Ранкл, и на сегодняшний день как бы нейтрализующих тел не выявлено. Поэтому воздействие как бы Денисумаба на резорбцию костной ткани может быть обратимым, и эти схемы лечения мы сейчас для укрепления эффекта назначаем бисфосфонат, и все тоже об этом в курсе. Не буду говорить о достоинствах этого препарата долго, которые имеют серьезную основательную доказательную базу. Это исследования Freedom и многие последующие Freedom Extension, которые показали эффективность Денисумаба в лечении остеопороза, особенно по снижению риска переломов, поскольку мы видим хорошие результаты и по повышению минеральной плотности костной ткани, и особенно по снижению болевого синдрома даже в течение первого года лечения. Это тоже очень важно для наших пациентов. Вот и в последний метаанализ тоже как бы немножечко, чуть-чуть комментариев о том, что и действительно у этого препарата и есть настоящее, и есть довольно серьезное будущее. По сравнению с плацебо в значительной степени снижает риск переломов, по сравнению с альендоранатом увеличивает минеральную плотность костной ткани, и на сегодняшний день это одна из новых концепций для терапии остеопороза, который может быть использован как препарат первой линии. Ну, вы видите последние европейские рекомендации, хорошо знаете эту таблицу, где Денисумаб занимает свое достойное место. И на сегодняшний день этот препарат зарегистрирован в Республике Беларусь уже несколько лет, и мы довольно широко его сегодня используем. Но для того, чтобы обобщить свой опыт, особенно появление каких-то нежелательных эффектов, как же использовать этот препарат в клинической практике, и опять же вот наша мечта разработать генетические маркеры неэффективности терапии тем или другим препаратом, она была продолжена вот в рамках этого исследования. Опять же, мы пытались выявить информативные генетические маркеры, предикторы эффективности лечения Денисумаба. Здесь у нас, конечно, немножко меньше, 83 женщины с постменопаузальным остеопорозом, это жители Литвы, жительницы Литвы и Республики Беларусь. О формировании выборки Павел уже говорил, это очень был тщательный и серьезный отбор. Определением методики исследования это и тесты и фракции, показатели метаболизма костной ткани изучались, представленные на слайде. Конечно, мы делали денситометрию, рассчитывали ЛСЦ и вот образцы биологического материала ДНК были либо бухарного эпителия, либо лимфоциты периферической крови. О методике тестирования генетического, Павел уже говорил, и мы искали генетический маркер оценки эффективности терапии Денисумабом, анализировали
полиморфные варианты генов РАН, голосопрогерин, простокин, патогерин, ВНТ, путь ВНТ, который участвует вот в этой системе регуляции дифференцировки и созревания остеокласта. Генотипирование было проведено по всем правилам. Оценка эффективности, так же, как мы и рассматривали бисфосфонаты по неответчикам с учетом ЛСЦ, особенностей аппарата и генситометра, который находится в Литве, и по сравнению с нашим, статистическая обработка на высоком уровне, я об этом говорил уже, Павел, и то, что мы получили, то есть мы когда сравнили клинические характеристики ответчиков и неответчиков, поданные с ума группу, то получилось, что по возрасту, по антропометрическим данным, по наличию переломов, средние показатели минеральной плотности в костной ткани и тест-скоры для лечения практически не различались. А вот затем, когда мы проанализировали уже эффективность лечения, у нас получилось, что ответчиков и неответчики различались по довольно серьезно, достоверно по минеральной плотности костной ткани. А дальше вот в институте генетики проводился анализ частоты распределения комбинаций аллелей полиморфных вариантов. И особенно вот как бы у нас получились результаты по остеопротагерину и РАНКО. На основании анализа этих комбинаций произведенное исследование позволило выявить 4 информативно-генетических маркера эффективности антирезорптивной терапии денисумабом. Это 2 варианта генетических маркеров остеопротагерина и 2 РАНКО. Сейчас у нас идет союзное финансирование по союзной программе, и мы можем продолжать наши исследования, поэтому набирается материал, и именно за денисумаб мы уже смотрим 2-й, 3-й год, собираем информацию, чтобы тоже подготовить серьезную публикацию. Ну, о чем вот клиницистам хочется сказать, какие у нас были нежелательные эффекты за 3 года наблюдения группы 66 пациентов, которые мы имеем на сегодняшний день со всеми данными. Умеренная гипокальцемия, где-то 5, это 1,8, 1,7 общий кальций. Операции по поводу катаракты, вот 2 женщины, меня почему обратило внимание, потому что это женщины возраст 65 плюс-минус 4 года. То есть это 2 женщины, одной 68, а второй 65. Повышенный риск повторных инфекций верхних дыхательных путей, пожаловались 5 женщин. Но иногда, мне кажется, может быть, это мотивируется тем, что они глубоко почитают инструкции, потом немножечко вот на фоне простудных заболеваний оценивают это как осложнение терапии. Ну и, конечно, у нас, наверное, у вас у всех отдельный вопрос, проблема со страхом развития остеонекроза челюсти. В этом плане очень серьезные как бы, проблемы с стоматологами, если у них что-то не получается, они говорят, а вот вы получали бисфосфонаты, поэтому сейчас как бы трудно вас лечить. Поэтому перед назначением и бисфосфонатов, и пролия, конечно, нужна очень серьезная консультация стоматолога, панорамный снимок, чтобы потом не обижаться на свои результаты, поскольку должен быть исходный контроль. Конечно, вот о том, что встречаются у пациентов гипокальцемии, не всегда думают врачи, которые назначают антирезорбенты. Поэтому обязательно очень такой серьезный скрининг для того, чтобы исключить гипокальцемию сначала лабораторно, а потом определить факторы риска. Ну, поскольку мы сегодня будем говорить о витамине D, одним из факторов риска является дефицит витамина D. Коррекция по тесту, и вы прекрасно знаете эти нормативы, поэтому, исходя из исходных тестов, мы до начала и бисфосфонатами, и пролии стараемся скорректировать гиповитаминоз D, особенно если это высокие цифры, меньше 20, даже меньше 10 у нас такие есть пациенты. И тогда мы уже согласно этого подбираем дозу. То, что у нас сегодня есть, конечно, вот эти капельки, водный раствор, жирорастворимый, холекальциферол, ну, не всегда он стимулирует к тому, чтобы пациент капал каждый день и тщательно соблюдал эти наши рекомендации.
Поэтому, конечно, очень хорошо, когда появляются пролонгированные формы, которые можно назначать, особенно если это, мы готовимся к лечению бисфосфонатами, особенно если лечение это надолго задерживать нельзя, поэтому назначаются высокие дозы. У нас сегодня в стране есть форма 50 тысяч международных единиц. И здесь, конечно, исходя из исходного состояние 25 УАЖД в плазме и крови, мы можем назначать по различным схемам. Это может быть один раз в неделю на 7-8 недель с контролем 25 УАЖД, и потом на поддерживающей дозе мы уже назначаем препараты кальция, витамина D и антирезорбент. В один 20, меньше 30, 20 назначается одна таблетка 50 тысяч международных единиц, один раз в 2 недели. Ну, может быть, даже на полтора месяца, а потом уже мы назначаем тоже поддерживающую дозу. Используем 50 тысяч международных единиц для профилактики дефицита витамина D в осенне-зимний период, особенно у пожилых пациентов, потому что по нашим статистическим данным, старше 70 лет, ну, процент 89-90% пожилых людей имеют либо субоптимальный уровень 25 УАЖД, либо это 16, 17, 20, то есть низкий уровень. Мы эти данные тоже публиковали вместе с Павлом Блудовским. Поэтому в осенне-зимний период пожилым людям даже без контроля, поскольку почему тест дорогой, не все могут себе позволить, поэтому мы назначаем один раз в месяц этот препарат. Я это дальше опущу. Ну и вот на основании тех наших исследований по деносумабу и проли мы вот предложили, немножко так рискнули, пока еще опубликовали это в совместных рекомендациях вместе с профессором Алякно. И вот этой звездочкой, там как бы первый, второй, третий этап, это все абсолютно стандартно, то есть мы это все делаем все вместе, одинаково. И вот появляется такая возможность провести генетическое тестирование для выявления неблагоприятных вариантов отдельных комбинаций для бисфосфонатов и пернификации терапии. В будущем, наверное, появятся еще другие препараты, то есть можно будет тоже провести исследование. Я не говорю, что это будет сейчас, потому что нужно, конечно, сделать доказательную базу, убедиться в этом, это пройдет не один год, но тем не менее вот такие мечты у нас есть для того, чтобы наши пациенты не принимали долго лекарственные средства, которые на них не воздействуют. Ну, вот этот как бы замечательный памятник, он стоит в Праге, вот в центре, это моя внучка, вы видите, насколько, в общем-то, уделяется внимание наши проблемы, поэтому мне хочется, чтобы вот все наши проблемы, вот так вот, наши научные исследования были с оценкой города. Спасибо за внимание.